Короче, я устала. Я устала от этой вечной дождливой погоды в Москве. В общем, я скоро еду на море, поэтому хочу показать вам, что же я купила к поездке. Конечно, куда же я без защиты от солнца. Первое — это вот такой вот SPF от Uriage и солнцезащитный стик от iVit 50+. Честно, я не люблю на море много краситься, носить плотные тональные, поэтому я взяла вот такой вот легкий тональный крем-уход от Eva Mosaic, и еще он, кстати, с SPF-кой, что очень важно. Также я купила вот такое вот масло для тела розовое золото, мне кажется, вы его должны были видеть в Инстаграме, в ТикТоке, оно прям достаточно популярное. Кстати, когда я им попользуюсь, обязательно вам скажу свой отзыв. На этом все, пожелайте мне удачной поездки.